а еще послушать сказки. Каждый вечер в 17:00 разные люди нашего города будут читать для вас сказки. И право первой сказки, мы это назовем так, у нас сегодня принадлежит, то есть открывает эту нашу выставочную традицию, скажем так, сегодня Алла Александровна Калушка. Но у нее, она в легком смятении, даже я еще не знаю, дойдя до кресла, какую из двух она все-таки выберет. Да, она специальное кресло. Да, почему? Да, конечно. Тут надо самой принимать решение. Вот у меня вообще было 5 сказок. Я вам всем расскажу. Я рассказала журналистам, отхожу, а мне подсказывают, читайте Коэля. Вы так про него рассказывали. Ну вот я все-таки выберу. Как-то хочется какой-то любви, нежности, счастья, вот какого-то чуда и доброго отношения друг к другу. Поэтому я выберу сказку рождественскую о Генри. Она такая добрая, и она легкая и очень понятная каждому из нас. Из тех, кто подносит и принимает дары, истинно мудры лишь подобные им, везде и всюду. Они и есть волхвы. О Генри. Дары волхвов. $1.87. Это было все. Из них 60 центов монетками по 1 центу. За каждую из этих монеток пришлось торговаться с бакалейщиком, зеленщиком, мясником, так, что даже уши горели от безмолвного неодобрения, которое вызывала подобная бережливость. Делла пересчитала 3 раза. $1.87. А завтра Рождество. Единственное, что тут можно было сделать, это хлопнуться на старенькую кушетку и зареветь. Именно так Делла и поступила. Откуда напрашивается философский вывод, что жизнь состоит из слез, вздохов и улыбок, причем вздохи преобладают. Пока хозяйка дома проходит все эти стадии, оглядим самый дом. Меблированная квартирка за $8 в неделю. В обстановке не то чтобы вопиющая нищета, но скорее красноречиво молчащая бедность. Внизу, на парадной двери, ящик для писем, в щель которого не протиснулось бы ни одно письмо, и кнопка электрического звонка, из которой ни одному смертному не удалось бы выдавить ни звука. К всему присовокуплялась карточка с надписью «Мистер Джеймс Диллингтон Юнг», которая развернулась во всю длину в недавний период благосостояния, когда обладатель указанного имени получал $30 в неделю. Теперь, после того, как этот доход понизился до $20, буквы в этом слове видны практически не были. Делла кончила плакать и прошлась пуховкой по щекам. Она теперь стояла у окна и уныло глядела на серую кошку, прогуливающуюся по серому забору вдоль серого двора. Завтра Рождество, а у нее только $1.87 на подарок Джиму. Долгие месяцы она выгадывала буквально каждый цент, и вот все, чего она достигла. На $20 в неделю далеко не уедешь. Расходы оказались больше, чем она рассчитывала. С расходами всегда так бывает. Только $1.87 на подарок Джиму, ее Джиму. Сколько радостных часов она провела, придумывая, что бы такое подарить ему к Рождеству. Что-нибудь совсем особенное, редкостное, драгоценное. Что-нибудь, хоть чуть-чуть достойное великой чести принадлежать Джиму. В простенке между окнами стояло трюмо. Вам никогда не приходилось смотреться в трюмо 8-долларовой меблированной комнаты? Очень худой и очень подвижный человек может, наблюдая последовательную смену отражений в его узких створках, составить себе довольно точное представление о собственной внешности. Делле, которая была хрупкого сложения, удалось овладеть этим искусством.
Она вдруг отскочила от окна и бросилась к зеркалу. Глаза ее сверкали, но с лица за 20 секунд сбежали краски. Быстрым движением она вытащила шпильки и распустила волосы. Надо вам сказать, что у Читы Джеймс было два сокровища, составляющих предметы их гордости. Одно – золотые часы Джима, принадлежавшие его отцу и деду. Другое – волосы Деллы. Если бы царица Савская проживала в доме напротив, Делла, помыв голову, непременно просушила бы у окна распущенные волосы, специально для того, чтобы заставить померкнуть все наряды и украшения ее величества. Если бы царь Соломон служил в том же доме швейцаром и хранил в подвале все свои богатства, Джим, проходя мимо, всякий раз доставал бы часы из кармана специально для того, чтобы увидеть, как он рвет на себе бороду от зависти. И вот прекрасные волосы Деллы рассыпались, блестя и переливаясь, точно струи каштанового водопада. Они спускались ниже колен и плащом окутывали почти всю ее фигуру. Но она тотчас же, нервничая и торопясь, принялась снова подбирать их. Потом, словно заколебавшись минуту, стояла неподвижно, и 2 или 3 слезинки упали на ветхий красный ковер. Старенький коричневый жилет на плечи, старенькую коричневую шляпку на голову и, взметнув юбками, сверкнув невышившими блестками в глазах, она уже мчалась вниз по ступенькам на улицу. Вывеска, у которой она остановилась, гласила «Мадемуазель Сафронию. Изделие из волос». Делли вбежала на 2-й этаж и остановилась, с трудом переводя дух. «Не купите ли вы мои волосы?» – спросила она у мадам. «Я покупаю волосы», – ответила мадам. «Снимите шляпу, надо посмотреть товар». Снова заструился каштановый водопад. $20, – сказала мадам, привычно взвешивая на руке густую массу. «Давайте скорее», – сказала Делла. Следующие 2 часа пролетели на розовых крыльях. Прошу прощения за избитую метафору, Делла рыскала по магазинам в поисках подарка для Джима. Наконец она нашла, без сомнения, что было создано для Джима и только для него. Ничего подобного не нашлось в других магазинах, и уже она все в них перевернула вверх дном. Это была платиновая цепочка для карманных часов простого и строгого рисунка, пленявшая истинными своими качествами, а не показным блеском. Такими и должны быть все хорошие вещи. Ее, пожалуй, даже можно было признать достойной часов. Как только Делла увидела ее, она поняла, что цепочка должна принадлежать Джиму. Она была такая же, как сам Джим, скромность и достоинство. Эти качества отличали обоих. $21 пришлось уплатить в кассу, и Делла поспешила домой с 87 центами в кармане. При такой цепочке Джиму в любом обществе незазорно будет поинтересоваться, который час. Как невеликолепны были его часы, а смотрел он на них часто с украдкой, потому что они висели на длинном кожаном ремешке. Дома оживление Деллы поулеглось и уступило место приводу смотрительности и расчету. Она достала щипцы для завивки, зажгла газ и принялась исправлять разрушение, причиненное великодушием в сочетании с любовью. А это всегда тягчайший труд, друзья мои, исполинский труд. Не прошло и 40 минут, как ее голова покрылась крутыми мелкими локонами, которые сделали ее удивительно похожей на мальчишку, удравшего с уроков. Она посмотрела на себя в зеркало долгим и критическим взглядом. «Ну, — сказала она себе, — если Джим не убьет меня сразу, как только взглянет, он решит, что я похожа на харистку. Но что же мне было делать? Что же мне было делать, раз у меня был только $1.87? В 7 часов кофе был сварен, раскаленная сковородка стояла на газовой плите, дожидаясь бараньих котлеток. Джим никогда не запаздывал. Делла зажала платиновую цепочку в руке и уселась на краешек стола поближе к входной двери. Вскоре она услышала его шаги внизу на лестнице и на мгновение побледнела. У нее была привычка обращаться к Богу с коротенькими молитвами по поводу всяких житейских мелочей. И она торопливо зашептала: «Господи, сделай так, чтобы я ему не разонравилась». Дверь отворилась, Джим вошел и закрыл ее за собой.
У него было худое, озабоченное лицо. Нелегкое дело в 22 года быть обремененным семьей. Ему уже давно нужно было новое пальто, и руки мерзли без перчаток. Джим неподвижно замер у дверей. Его глаза остановились на Делли, с выражением которого она не могла понять, и ей стало страшно. Это не был ни гнев, ни удивление, ни упрек, ни ужас, ни одно из тех чувств, которых можно было бы ожидать. Он просто смотрел на нее, не отрывая взгляда. В лицо его не меняло своего странного выражения. Делла соскочила со стола и бросилась к нему. «Джим, милый!» – закричала она. «Не смотри на меня так! Я стригла волосы и продала их потому, что я не пережила бы, если бы мне нечего было подарить тебе к Рождеству. Они опять отрастут. Ты ведь не сердишься, правда?» «Я не смогла иначе. У меня очень быстро растут волосы. Ну, поздравь меня с Рождеством, Джим, и давай радоваться празднику. Если бы ты знал, какой я тебе приготовила подарок, какой замечательный, чудесный подарок. Ты остригла волосы?» – спросил Джим с напряжением. Как будто, несмотря на усиленную работу мозга, он все еще не мог осознать этот факт. «Да, остригла и продала», – сказала Делла. «Но ведь ты меня все равно будешь любить. Я ведь та же, хоть и с короткими волосами». Джим недоуменно поглядел на всю комнату. «Так значит, твоих кос уже нет?» – спросила с бессмысленной настойчивостью. «Не ищи, ты их не найдешь», – сказала Делла. «Я же тебе говорю, я их продала, остригла и продала. Сегодня сочельник, Джим, будь со мной поласковее, потому что я это сделала для тебя. Может быть, волосы на моей голове и можно пересчитать?» – продолжала она, ее нежный голос вдруг серьезно зазвучал. «Но никто не мог бы измерить мою любовь к тебе». «Жарить котлеты, Джим?» И Джим вышел из оцепенения. Он заключил свою Деллу в объятия. «Будем скромны и на несколько секунд займемся рассмотрением какого-нибудь постороннего предмета. Что больше, $8 в неделю или миллион в год? Математик или мудрец дадут вам неправильный ответ. Волхвы принесли драгоценные дары, но среди них не было одного. Впрочем, эти туманные намеки будут разъяснены далее». Джим достал из кармана пальто сверток и положил его на стол. «Не пойми меня ложно, Делл», – сказал он, – «никакая прическа и стрижка не могут заставить меня разлюбить мою девочку. Но разверни этот сверток, и тогда ты поймешь, почему я в первую минуту немножко оторопел». Белые проволочные пальчики рванули бечевку и бумагу, последовал крик восторга, тотчас же, увы, чисто по-женски, сменившийся потоком слез и стонов, так что потребовалось немедленно применить все успокоительные средства, имеявшиеся в распоряжении хозяина дома, ибо на столе лежали гребни, тот самый набор гребней, один задний и два боковых, которым Делла давно уже благоговейно любовалась в одной из витрин Бродвея. Чудесные гребни, настоящие, черепаховые, сделанными в края блестящими камешками, и как раз под цвет ее каштановых волос. Они стоили дорого. Делла знала это, и сердце ее долго изнывало и томилось от несбыточного желания обладать ими. И вот теперь они принадлежали ей, но нет уже прекрасных поз, которые украсил бы их вожделенный блеск. Все же она прижала гребни к груди, и когда наконец нашла в себе силы поднять голову и улыбнуться сквозь слезы, сказала: «У меня очень быстро растут волосы, Джим». Тут вдруг она подскочила, как ошпаренный котенок, и воскликнула: «Ах, Боже мой!» Ведь Джим еще не видел ее замечательного подарка. Она поспешно протянула ему цепочку на раскрытой ладони. Матовый драгоценный металл, казалось, заиграл в лучах ее бурной и искренней радости. «Разве не прелесть, Джим? Я весь город оббегала, покуда нашла это. Теперь можешь хоть 100 раз в день смотреть, который час. Дай-ка мне часы, я хочу посмотреть, как это будет выглядеть все вместе». Но Джим, вместо того, чтобы послушаться, лег на кушетку, подложил обе руки под голову и улыбнулся. «Делл», — сказал он,
Придется нам пока спрятать наши подарки. Пусть полежат немножко. Они для нас сейчас слишком хороши. Часы я продал, чтобы купить тебе гребни. А теперь, пожалуй, самое время жарить котлеты. Волхвы те, что принесли дары младенцу в яслях, были, как известно, мудрые, удивительно мудрые люди. Они-то и завели моду делать рождественские подарки. И так как они были мудры, то и дары их были мудры. Может быть, даже с оговоренным правом обмена в случае непригодности. А я тут рассказал вам ничем не примечательную историю про двух глупых детей из $8-долларовой квартирки, которые самым немудрым образом пожертвовали друг для друга своими величайшими сокровищами. Но да будет сказано в назидание мудрецам наших дней, что из всех дарителей эти двое были мудрейшими. Из всех, кто подносит и принимает дары, истинно мудры лишь подобные им, везде и всюду. Они и есть волхвы. Вот такая милая история, которая заставляет нас задуматься, которая заставляет нас еще раз искренне, полными глазами любви, словами любви обратиться к своим родным и близким, наверное, прижать их к себе сильно-сильно и еще раз сказать слова любви, поддержки, понимания, которые, может быть, мы не говорим так часто, а в рождественский вечер можем себе позволить. Спасибо.